Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я вам расскажу очень тонкое душевное стихотворение про детство. Туда, где не ходят трамваи и палят траву по весне. Туда, где все с детства знакомо. И там, где летают во сне, где старая церковь за речкой, поля по весне, что цветут. Вернулся я б в теплое детство, назад свой проделал бы путь. Вернулся совсем ненадолго, туда, где трава зеленей, где любят тебя и лелеют, где можно гонять голубей, где манят большие просторы, где мир по-наивному чист, где в гости друг к другу ходят соседи, где ты все еще фаталист, где взрослые, как великаны, а ты будто бы лилипут, где часто тебя пугают бабаем, где тянутся дни, они быстро идут. Увы, нет возврата в то чудное время, былые места заросли уж давно, и только в тиши, в царстве сонном Морфея, хотя б ненадолго увижу его. Спасибо большое. Берегите себя всегда внутреннего ребенка.